Власне, саміт миру в Швейцарії 15-16 числа відбувся. Багато заяв пролунало. Багато ми їх процитували. Рютте, Бореля та інших наших партнерів. От не підписання дванадцятьма країнами, серед яких і пари, і індія, і також відкликання Йорданію і Іраком своїх підписів. Це як можна пояснити? Це планувалося не підписувати з боку цих 12 країн? Чи все ж таки це оперативне втручання Російської Федерації? Я думаю, що здесь і не тільки Російської Федерації, но і Китай постарався. Потому что подписывать отказались страны, на которые, например, Россия имеет меньшей степени влияния, чем Китай. Ну, к примеру, Саудовская Аравия. Поэтому, да, Россия там тоже имеет влияние, но, но в общем-то, работали на пару. То есть, почему, почему я считаю, что Россия с Китаем очень плотно и серьезно работали над тем, чтобы часть стран не поехали или же понизили ранг? своих представителей. Потому что повестка, когда страны согласились ехать, и повестка, когда начали отказываться, ну или там разные непонимания возникли, она не поменялась. То есть поменялось внутреннее воздействие, влияние на эти страны. На самом деле Россия, несмотря на то, что всяческими методами способами пыталась дискредитировать э, саммит э, достаточно просто помониторить то как э, ну как-то фонтанировали российские тысячи буквально там ботов там целые сети включались не только в youtube но и в TikTok снимали там, кучу контента аудиовизуального ну, в общем несмотря на все это э, в принципе э, определенные цели достигнуты украины. Проблема была в том, ну вот я считаю, что была коммуникационная проблема в том, что не было заявлено цели, каковы цели с нашей стороны, я имею в виду, вот прям конкретно, что у нас есть цель собрать 90 плюс стран, сфокусировать внимание на агрессии в документе, в коммюнике обязательно должно быть российская агрессия, и оно там было. Ну то есть вот ряд моментов просто когда говорили саммит мира, ну, подсознательно, наверное, ожидали, что там какой-то мир, хотя бы контуры мира будут, или драфт какого-то договора, по итогу очень интересные были заявления. То есть, президент Зеленский сказал, что следующий саммит мира, возможно, с участием Российской Федерации будет, если Россия, естественно, хочет справедливого мира, но Путин своими абсолютно дебильными требованиями, ультиматумом это желание обнулил. Ну ладно, мы сейчас это в сторону уберем. То есть саммит э, второй мира в ближайшие месяцы произойдет. И скорее всего это будет Саудовская Аравия. Потому что 12 числа э, Зеленский, когда был в Саудовской Аравии, договорился о том, что вот эта страна, возможно, примет э, второй саммит. И требовать ну, просьбы Китая было тоже проведение своего саммита именно в саудовской Аравии. Почему Зеленский сказал про ближайшие месяцы, а не годы пройдет этот саммит с участием России? Потому что, скорее всего, есть, ну, это на мой взгляд, желание провести его до 5 ноября, до выборов в Соединенных Штатах. Даже ну, не, не четвертого, прям под выборы, потому что у Байдена там свои будут проблемы, а раньше. То есть это вообще речь идет о нескольких, буквально там трех месяцах, четырех. Почему? Потому что если провести второй саммит с участием России или Россия не выразит никакого желания, Путин будет продолжать со своим ультиматумом бегать и рассказывать, что пусть Украина с полностью вы выведет из четырех областей войска, но это полнейший бред. На саммите прекрасно, господин Рюте, премьер Нидерландов извините, назвал эти предложения дерьмовыми, но тут уж не выкинешь, как сказал, так сказал. Поэтому, поэтому до, если Россия не готова или Россия не хочет ни на какие уступки идти то тогда у Байдена будет гэп во времени, чтобы дать Украине необходимое оружие. По той же программе PDA, например, у него там, по-моему, еще миллиардов 12, по этой программе, ну, грубо говоря, со склада Соединенных Штатов прямо в Украину. То есть это не размещение вооружения, заказов на вооружение, которое там неизвестно когда приедет, а именно «бери и, как говорится, пользуйся». Вот я думаю, в чем идея такая, что если Россия до выборов вообще не проявит никакого желания, твердоловый Путин так и будет убираться рогами, то будет. Причем обратите внимание, очень интересный момент Североатлантический Альянс, ну давайте так, не mm -hmm. только Североатлантический, коллективный Запад как-то незаметно отобрал у Путина монополию на эскалацию. То есть перед саммитом, значит, еще на саммите НАТО у нас будут пакеты вооружений, которые в июле будет. Перед саммитом j 7 перед саммитом мира санкции довольно серьезные, за снятие запрета на удары по территории России. НАТО сейчас в боеготовность приводит свои ядерные, ну, в общем, силы сдерживания. То есть не только Путину с Лукашенко Искандеры возить там по, по Беларуси, ну или по Южному округу. То есть причем бьют сейчас, что интересно, не только по Путину, но и по его э, партнерам. Китайские компании, компании из Объединенных Арабских Эмиратов, из Казахстана под санкции попадают. Это очень важно. Цену агресії Путіна делают гораздо выше для тих, хто йому пытается допомагати или з ним сотрудничать. Це теж очень, мне кажется, правильний путь. А до речі, Борис, от ми згадували про тих, хто не підписав цю угоду, і ви згадували про неоголошений візит Саудівської Аравію президента України. Чи може власне бути Саудівська Аравія, потужна країна? Саме тому вона і не поставила підпис аби. Бути такою якоюсь нейтральною для прийняття наступного саміту, тому що якби напевне вони підписали це комуніке, вони взяли одну з сторін і це би відштовхнуло Російську Федерацію від майбутніх можливих наступних раундів перемовин. У них очень интересное было оправдание. Они сказали, что, мол, ну там, еще когда про визит шло, что России нет, ну, поэтому вот думаем, ехать, не ехать. Поэтому, скорее всего, естественно, вы абсолютно правы насчет нейтральности, равноудаленности. Но дело в том, что в Саудовской Аравии, в Джиде, предыдущий был четвертый саммит на уровне помощников и там никого не беспокоило ни Китай ни Саудовскую Аравию ни, ну которые участвовали в этом саммите Китай министром Ван И был представлен что России нет никого не беспокоило вот сейчас вдруг обеспокоился Китай не поедем потому что нет России А в Джиду-то поехали то есть тут чисто политические моменты маневры и еще у меня есть ощущение что в последнее время не все так гладко между Си Цзиньпином и Путиным. Потому что Си Цзиньпин не просто так в европейское турне катался для того, чтобы ну, хоть какой-то формат приемлемый предложить. Путин в данном случае, он взял, обнулил, то есть прекрасно же все понимают, что требования освободить области, которые Путин и при целой армии захватить не смог, и когда у Украины не было столько оружия и систем ПВО, он не смог это сделать. И Херсон не смог удержать. А сейчас он говорит, выходите из Херсона, из Запорожья вообще полностью мне, отдавайте эти территории, я значит, потом буду с вами разговаривать. Так он по большому счету показывает, что он не договороспособен. И показывает, что единственный путь продолжать с ним диалог ⁇ это вот то, что делает сейчас наша украинская армия. Розчищать плацдарм для ударов авіації, которая поступит к нам в ближайшее время, и э, утюжить Крим, выносить там просто все военные объекты, куда атакамцы достают. А достают они везде сейчас. Борис також хотів би згадати угоди безпеки з Сполученими Штатами Америки після того, як їх підписали в Італії на саміті G7 Байден і Зеленський. Вийшов радник з нацбезпеки Саліван. І сказав наступне, що ці угоди можуть бути розірваними, перепиненими. Ну, я так розумію, він це казав в бік Трампа, якщо Трамп переможе на виборах. Але загалом, наскільки це реально і наскільки ця політична ця заява є заполітизованою, чи справді є Ну, Наразі я не, не дуже розумію, чому Трамп буде повинен розірвати ці угоди, тому що там, наприклад, немає ніяких сум. В інших угодах є, наприклад, з Японією є сума, яку за 10 років Японія передасть Україні на допомогу, і також в угоді з Великою Британією теж є. Сума, якщо я не помиляюсь, а Трамп нещодавно сказав таку дуже ну неприємну річ для нас, що мов зеленський, він на він найкращий менеджер. Кожного разу, коли він приїжджає до Сполучених Штатів, він отримує 60 мільярдів. Ну він Навіть, Борис. Він він, і... він повторив свою цю фразу, бо він раніше кілька місяців тому теж казав, що я там дивуюся з який приїздить в якусь країну, вертається з собою везе 10 мільярдів. Він вже повторюється. Так, повторює, і він сказав, що він це е, припинить. Е, ну Тут, звісно ж, у цьому у цих домовленостях там є ну, задекларовано фактично те, що Сполучені Штати зараз роблять ну, співпраця там в розвідці, в обміні даних, в постачанні зброї. Але ж Трамп, як ні, ніхто інший, розуміє, що, наприклад, той контракт 60, 60 мільярдів. Це фактично всі, всі гроші залишаються у Сполучених Штатах. Тому що там велика сума саме на розміщення замовлень оборонних на своїх е заводах. Тому він дуже чітко це розуміє, а до цього він сказав, він сказав: що якщо б я був президентом і Росія напала на Україну, я б вже бомбив е Москву і там ще Пекін він Збирав, ну, збирався бомбити, тому його трошки так хитає, ну може не трошки. І тому треба дивитися на саме на те, що він дійсно буде робити. Тут слід розуміти, що Трамп завжди дуже, дуже обережно до грошей відноситься. Він скорочує там, де Сполучені Штати на його думку переплачують. Тому він там е, говорив про кліматичну е, якесь там ініціативу, щоб Сполучені Штати вийшли з неї, тому що вони забагато платять, а менш за все там е, викиди роблять. Тому, ну е, логічно, йому треба його вигіду показати у перемоги України. І тоді, тоді він все чітко буде розуміти, але ж Трамп він набагато. Емоційніший, він набагато більш рішучий, тому я не виключаю, що з однієї сторони він каже, що я там треба не давати Україні гроші. А коли він зрозуміє, що за 24 години він не зможе припинити війну, як він це собі уявляє, тоді він буде більш рішучим. Я нагадаю, що він взагалі Байдену хотів залишити війну з Північною Кореєю на, на фініші вже своєї президентської каденції. Борис. Дякую за цю розмову. Дякую, що зайшли змогу та час проговорити про саміт миру і наступні кроки, і чого очікувати, і де він може проходити перемовини з можливою участю Російської Федерації. Дякую вам.